Во-первых, давайте усвоим, что если ребенок скрипит зубами по ночам, вот как пишет, кто-то здесь пишет, Виктория Аброскина пишет, совершенно не обязательно это глисты. Ну, конечно, надо сдать анализ скала на яйцеглист, чтобы понять, присутствуют ли яйца гельминтов, и тогда, соответственно, взять и пролечить их, 3 таблетки дикариса и ребенок здоров. Но очень часто маленький ребенок, так же как и взрослые люди, скрежещет зубами от того, что у него остался стресс. Осталась неканализированная дневная энергия. И здесь стаканом молока, подогретого молока с медом не отделаешься. Здесь нужно вовлекать ребенка в особую предсонную физическую активность, делать специальную гимнастику для засыпания. Что это за гимнастика, мы будем разбираться в нашей программе, в нашем тренинге. А пока давайте выполним несколько практик для убирания храпа. Часто человек храпит и не знает об этом. И не знает, насколько это вредно. И не знает, как его это убивает. Храп происходит от того, что мягкое небо западает. И вибрация от прохождения воздуха через дыхательные пути вызывает вот такое вот сотрясение. Ужасная вибрация. Мозг при этом не получает достаточного количества кислорода. Сердце начинает рефлекторно напрягаться, биться сильнее, давление повышается. И со временем это ведет к микроинсультам и настоящим гипертоническим кризам во сне. А поскольку они происходят во сне, то с утра их, во-первых, никак не отследить. Единственный способ это делать холтеровское мониторирование давления. Во-вторых, с утра человек встает разбитый. Голова болит, и ему кажется, что он не выспался, а у него микроинсульт был. И аварийные ситуации на дороге, сложности в общении с коллегами, плохое настроение, плохая соображаемость, падение уровня половых гормонов и неполучение радости от занятий любовью. А потом мужчина идет к андрологу и говорит: доктор, а пропишите мне какой-нибудь Сиалис от эректильной дисфункции. Я тут в журнале прочитал, что у меня эректильная дисфункция. А доктор начинает задавать вопросы про качество вашего сна. Женщина идет к сексологу и говорит: доктор, а вот у меня уже последние 15 лет что-то с оргазмом проблемы. А доктор начинает задавать вопросы не про прелюдию, а про качество сна. Это неспроста, это умный доктор. Потому что проблемы могут быть связаны с качеством сна и с храпом. Как же убрать храп? Каким образом мы можем убрать храп? Во-первых, надо исключить еду на ночь. Кровь оттекает от мозга к желудку и к печени, и процессы адекватного восстановления мозга не происходят. Во-вторых, нужно исключить любые расслабляющие, общепринято расслабляющие средства на ночь. Бокал или полбокала вина, капли валерьянки и так далее. Любой алкоголь плох, любой алкоголь вреден. Почему? Потому что он будет убивать собственный гормон мелатонин, гормон засыпания. Его количество и так небольшое, а тут вы начинаете чем-то его дополнительно разрушать. Это зло, это надо исключить. Нужно тонизировать мягкое небо, мышцы мягкого неба. Каким образом? Здесь поможет поза льва, симхасана. Давайте вместе выполним эту позу. И сейчас мы ее постараемся выполнить в простом и в чуть более бодром варианте. Значит, смотрите, есть такая поза. Она называется поза льва или симхасана. У нее существует огромное количество вариантов. Самой разной степени простоты, сложности и так далее. Обычно вне рамок занятий йогой эту позу рекомендуют для оздоровления горла, для улучшения функций щитовидки, для улучшения голоса. Также эту позу рекомендуют для того, чтобы помочь избавиться человеку от ночного храпа. И простое серийное выполнение этой позы несколько десятков раз помогает некоторым людям сразу избавиться от храпа. Некоторым нужны дополнительные действия. Значит, в чем суть этой позиции? Суть этой позиции в том, что после глубокого вдоха я делаю специальное движение
специальное движение своим позвоночником. Весь позвоночник я сохраняю прямым, но в момент выдоха я подаю голову, как черепашка, высовывающая голову из панциря, вначале вперед, а потом вниз. Вперед, а потом вниз. И в момент этого движения я выдвигаю вперед челюсть, потом широко открываю рот. Чувствуете по нюансам, как это отличается от привычного описания позы льва? Просто откройте рот, зарычите и высуньте язык. Видите, сколько моментов? Я напрягаю промежность, концентрируюсь в межбровье, выдыхая, выдвигаю челюсть, открываю рот, высовываю язык, тяну подбородок к грудине, сохраняя спину прямой и переводя концентрацию в межбровье на уровень шишковидной железы, для того, чтобы помочь выработке мелатонина, который вырабатывается именно здесь, шишковидной железой, в средней части мозга. Все это сопровождается звуком, любым, например, «а», для того, чтобы помочь вытолкнуть весь воздух из легких, сократить диафрагму, подтянуть органы брюшной полости, повысить внутренний момент скидывания излишнего напряжения. Итак, вот как она выглядит. Сидя, вы можете делать ее сидя на стуле, сидя по-турецки, сидя в позе полулотоса или полного лотоса, это, в общем-то, не важно. Для целей не йоги, а для целей избавления от страха, от храпа подойдет любой вариант. Сидя я делаю вдох, сохраняю спину прямой, легче это делать, упираясь ладошками в бедра. Сидеть можно в любой позиции, как мы договорились. Я сделал вдох, уперся ладонями, и в момент выдоха я издаю звук «а». И высовываю язык как можно сильнее. При этом я втягиваю живот. И дальше, после того, как выдох завершен, я подтягиваю живот, делаю вакуум, а концентрацию перевожу в межбровье. И втянул живот. Ну вот давайте я покажу с животом, чтобы было понятно. То есть после того, как я вытолкнул из себя весь воздух, и вот таким образом прогудел, провибрировал, я втягиваю живот. Лучше делать вместе со мной. Давайте еще раз. Спина прямая, промежность подобрана, подбородок подобран. Согнем шею настолько, насколько комфортно, выкатим язык и после звука втянем живот. Когда мы делаем вакуум, крайне важно втягивать в себя промежность. И еще раз напомню, переводить внимание в межбровье, потому что наша концентрация помогает выработке мелатонина, основного гормона, регулирующего смену циклов сон и бодрствования. Давайте еще разок сделаем. И если вы отпускаете втянутый живот, вы почувствуете, как вверх, к межбровью, пошла мягкая такая волна крови или волна энергии, назовите как хотите. Может быть, даже запульсирует голова, это хороший результат. Поменяйте положение ног, если они у вас были скрещены любым образом. Если вы делаете это сидя на стуле, то можно ничего не менять. Давайте еще разочек сделаем.
При этом весь позвоночник мягко вытягивается по своей длине. При этом система крестец-затылок мягко тонизируется, налаживаются биоритмы. Классические индийские тексты рекомендуют в момент выполнения этой позы представлять, что вы лев, откуда она и называется, поза льва, выблевывающий ягненка. Представляете, какой образ? И после этого кто-то будет говорить, что йогины веганы. Да ни один веган на такое не решится никогда. Эту позу нужно выполнять серийно, хотя бы 2 дюжины раз перед сном. Это займет не очень много времени, от 7 до 15 минут, но это позволит быстро избавиться от храпа человеку, который храпит. Ну, по-моему, это время можно потратить, 15 минут можно выделить для того, чтобы помочь себе обрести качественный сон без храпа. Потому что микроинсульты, потому что снижение памяти, потому что падение уровня гормонов, половых гормонов, а после этого встает вопрос о преждевременном климаксе или о каком-то затяжном климаксе, или о мужском бессилии и так далее. А ноги растут со стороны сна. И почему бы не взять и не выполнить эту рекомендацию, я не знаю. Очень хорошо, если в момент засыпания вы еще делаете специальную гимнастику. Специальную гимнастику и комплекс самомассажа, помогающие вам избавиться от скованности, от напряжения. Здесь не нужно очень много времени, в принципе в рамках 5-15 минут каждый человек, владея знанием триггерных зон, точек, зон своего напряжения и владея персонально составленной картой своих реактивных участков тела, тех участков тела, в которые уходит стресс, может быстро и качественно расслабить себя. Это не йога, это не массаж. Это, вот так скажем, некий разумный, осознанный гибрид, который вы составляете персонализированно под себя, исходя из своих персональных запросов. Я лев, просто лев, Мникин Валерий, да, поздравляю вас